В густом и промозглом тумане чудовище из лживых фраз с презрением смотрит на нас. Блестят огоньки его глаз. Ждет встречи назначенный час. Сказать то, что очень несчастно, горит ложь внутри ежечасно. Слоняется тихо по улицам мрачным, бывает, вздыхает ветрами потерь. Оно открывало и вечности дверь, страдало и выло, как раненый зверь. Того, кто надежду подарит теперь, оно ищет в сером тумане. Но мир лишь презрением ранит. Чудовище из лживых фраз узнать можно и самих нас.